Привет, друзья! Я снова рада приветствовать вас на моем канале, где каждую пятницу у меня есть прекрасная возможность поделиться с вами моими идеями о том, как создать свечу у себя дома, какую-то необычную или необычной формы. Сегодня мы будем делать мультяшечную свечку, мультяшку, которая будет необычным подарком для ваших детей, племянниц, внучат, внуков. Ну а возможно, кто-то из взрослых девушек захочет иметь подобную свечу в качестве домашнего декора. Для работы нам понадобится фигурка русалочки, которую мы вот сделаем из этой силиконовой формы. Все, что нам будет необходимо, это лишь залить соевый воск в эту форму, дать воску остыть и достать свечу. Откровенно говоря, на этом моменте можно было бы поставить точку, но мы же не ищем легких путей. У нас прекрасное воображение, поэтому мы пойдем дальше. Нам нужно будет сегодня два вида воска. Первый, вот вы видите прямо сейчас перед экраном, это для создания самой свечи. Второй вид воска, это будет Golden Brand 464, который я буду использовать для создания пены. Мы будем его взбивать, дадим ему немножко остыть и создадим пену. Также нам нужно будет сегодня украсить эту свечку разными ракушками. Я не знаю, какими я буду пользоваться, поэтому вот вы увидите много разных материалов. Мы посмотрим, что же именно нам понадобится. Но сейчас приступим к созданию русалочки. Возьмем воск, пойдем его растопим и начнем работу. Для того, чтобы растопить воск, я обычно использую свою старую кастрюлю. Наливаю немного воды, ставлю на плиту. И во время нагрева я делаю небольшую прослойку между дном кастрюли и мерной посудой, в которой находится воск. Я использую бумажное полотенце. Ложу его на дно кастрюли, и таким образом у меня меньше брызг воды, вода не попадает в воск, и посуда нагревается равномерно. Пока наш воск топится, у нас есть время подготовить форму для ее заливки. Нам необходимо будет закрепить фитиль. Фитиль у меня изготовлен из хлопка в виде нити, как вы видите. При помощи иглы я сейчас одену этот фитиль в форму, проделав небольшую дырочку по центру формы. Вот вы видите сейчас, как я это делаю. И вымеряю необходимую длину, которая мне нужна будет, длина нашего фитиля, чтобы он был не очень длинный, но и не короткий. Вот сейчас мы это все закрепим и отрежем необходимую длину, и все излишки мы просто-напросто отрежем ножницами. Вот, готово. Теперь мы можем приступить к заливке свечи. Итак, наш воск готов. Нам сейчас необходимо будет его окрасить. Я хочу сделать свечу на контрасте. У меня будет синего цвета свеча, насыщенного синего цвета. Для этого мне понадобится 3 капли этого красителя. И хорошо размешав, я проверю цветовую гамму. На контрасте я хочу сделать с белой пеной. Поэтому пена будет белого цвета, воск будет белого цвета, а свеча сама синего. Сейчас палочкой я проведу по бумажному полотенцу и увижу, какая же гамма цветовая у меня будет. Мне этого вполне достаточно. Я не хочу делать еще сильнее, более синим цветом или слабее. Мне этого вполне достаточно. Красивый насыщенный синий цвет. Но при помощи бумажного полотенца всегда очень удобно проверять, насколько вы сделали цветовую гамму, подходящую для того, что вы хотите получить в изделии. Итак, сейчас мы заливаем свечу. Я обычно это делаю в 2 этапа. Первый этап я заливаю свечу как бы до половины или четверть. И немного ее как бы потрясываю. Сейчас вы это увидите, что я буду делать. Я буду постукивать слегка по стеночкам формы, чтобы воск мог зайти во все дырочки, во все щелочки и распределиться равномерно по всей форме, потому что форма у нас фигурная. Остальное я доливаю до конца силиконовой формы и закрепляю фитиль уже в самом конце.
воск обычно немного осядет, он усядется. И поэтому мы далеко не прячем наш растопленный воск, потому что нам нужно будет дозалить вершок для того, чтобы он был равномерный и аккуратный по форме. Итак, друзья, спустя 6 часов я извлекла из силиконовой формы свечу и определилась с украшениями, с 2 ракушками, с которыми я буду работать. Теперь мне необходимо подготовить второй вид воска. Он выглядит, вот сейчас я вам показываю, как хлопья, как снег, белоснежный и очень красивый в готовом изделии. Мы его сейчас растопим, потом я его перелью из вот этого большого контейнера в маленький пластмассовый стаканчик и при помощи венчика постараюсь его взбить. Однако взбивать, вот как я вам сейчас показываю, это очень рано. Нужно начинать взбивать этот воск, когда он немножечко подостынет и начнет выглядеть вот как сейчас, как заварной крем, слегка напоминает заварной крем. Взбив его, мы можем немножечко бросить этого воска на дно нашей тарелочки, сделанной из кокоса, и остальной воск мы аккуратно ложечкой будем выкладывать вокруг фигурки русалочки. Мы будем делать волны, и чем не то чтобы неаккуратнее, а чем резче углы будут у ваших волн, чем волнистее будет ложиться воск, тем изделие будет интереснее и натуральнее выглядеть. Затем я возьму блестки и слегка притрушу блестками эту белую пену, чтобы наша русалочка просто переливалась в лучах света или солнечного света, или дневного освещения, домашней лампы, в зависимости от того, где она будет стоять у вас в доме. Сейчас мы украсим остальной последний штрих, это ракушки, которые нам нужны будут. И, как я сказала, перетрусим небольшим слоем вот этих вот розовых блесточек. В принципе, друзья, это и все. Мы сделали с вами сегодня красивую свечу в виде русалочки, волшебную мультяшку, которая будет хорошим декором в детской или подарком на день рождения, возможно, на бэби-шауэр, кому это необходимо, ну или же для просто, я вот, например, взрослая девочка, очень люблю мультики. Поэтому я очень надеюсь, что вам все это понравилось, вы получили удовольствие от просмотра этого видео и уже будете знать какую-то новую идею, которая вам, возможно, вас подтолкнет к созданию каких-то других свечей. На данном этапе я, друзья, с вами прощаюсь. Встретимся в следующую пятницу. Кому понравилось видео, пожалуйста, поставьте лайк или поделитесь с вашими друзьями. Ну и, конечно же, не забудьте подписаться на мой канал, потому что у меня еще масса идей, и я для вас приготовила очень много интересных видео, которые я постараюсь записать как можно скорее. Ну что, до свидания, до следующей пятницы. Надеюсь, встретимся в эфире.